гости. Хочу сказать, что я закончила горно-металлургический лицей 10 лет назад. Но до сих пор помню эти стены, которые безупречно радовали меня в годы учения в этом заведении. После окончания лицея я получила профессию электроматера по обслуживанию, ремонту электрооборудования. И Стала работать электромонтером по данной профессии в Троллейбус предприятия. Также спустя некоторое время поступила в наш Криворожский технический университет, где получила полное высшее образование по специальности электротехник-электромеханик. Также после окончания университета мне предложили должность, и я в данный момент работаю мастером тяговых подстанций на предприятии ⁇ Коперовской Хотела бы поблагодарить низкий поклон всему ПЕД-коллективу, в частности, Подвалю к Вере Михайловне. Андрею Николаевичу, Сыкаловой Елене Григорьевне. Большое вам огромное спасибо за то, что вы вырастили меня такую, какая сейчас я есть, и добившуюся какого-то профессионального успеха в своей жизни. Низкий вам поклон. И все гости, все ученики, я просто от себя лично Хочу посоветовать вам, приходите в эти стены. Вам будут рады, и вас будут любить и уважать. И э, вы э, просто э, получите профессию и будете как бы, в этой жизни как, э, морально и социально защищены. Ну, на этом, наверное, все. Спасибо.